Всем привет! Сейчас я вам расскажу историю, как мы с моей девушкой Катей решили сходить в лес на пикник, но вместо отдыха жизнь подкинула нам очередной незапланированный челлендж в виде маленького несчастного зверька. Обязательно досмотрите это видео до конца, и тогда вы узнаете, как распорядилась судьба с этим пушистиком и каким он стал спустя почти целый год. Будет интересно. Не забудьте подписаться на канал, если вы тут впервые. Готовьте чай с печеньками и приятного просмотра. Эта история произошла в мае прошлого года. Однажды в выходной день мы с Катей решили отдохнуть на природе и отправились в лес на пикник. Я пытался распалить костер, и вдруг из кустов прямо на огонь выбежал маленький, до ужаса напуганный котенок. Неподалеку от нас отдыхала семья с маленькими детьми, и с ними было несколько собак, которые все время лаяли на весь лес. Видимо, лай собак его и напугал. А почему мокрый? Потому что в тот момент моросил дождь. Да, мы те самые везучие люди, которые приезжают в лес именно тогда, когда начинается дождь. В общем, я пытался распалить костер из более-менее сухих веток, а Катя сперва занималась продуктами, а потом полностью переключилась на этого котенка. Сначала мы думали, что возможно этого котенка потеряли люди из той компании, но за весь вечер его никто не искал и даже ни разу не позвал. Да и кто бы стал брать с собой в лес маленького котенка? Такая себе идея. Как назло, в тот день я не взял с собой в лес камеру из-за надвигающейся тучки, и поэтому все происходящее снимал на тот еще свой старый телефон. Но вы потерпите немного, позже качество съемки станет лучше. Весь вечер мы с Катей рассуждали на тему того, как он мог оказаться один в глухом лесу, ведь до города и любого другого населенного пункта несколько километров. Мы обратили внимание, что котенок худой и не совсем чистый, а значит находится в лесу достаточно долго. Вариантов, конечно, может быть очень много, но похоже, что кто-то оставил его в лесу нарочно. Дело в том, что участились рассказы от знакомых, как они, прогуливаясь по лесу, находили коробки с котятами и щенками. Бывает так, что домашняя кошка окатилась, самых красивых раздают, а остальных вот так на произвол судьбы. Очень похоже, что и с этим приключилось то же самое. Опять-таки, это только наши догадки. Если у вас есть другая версия, пожалуйста, поделитесь ею в комментариях. Ой, чихнул. К нашему удивлению, котенок, выбежавший из леса, совершенно не был диким и оказался очень ручным и ласковым. Мы пробовали его кормить. Сначала он кушал неохотно, но потом вошел во вкус и начал точить все наши запасы. Весь вечер пушистик не отходил от нас, а когда стало темнеть, мы начали потихоньку собираться домой. Я предложил Кате сделать вид, будто мы уходим, и посмотреть, побежит ли он за нами. И выглядывает из-за дерева. Идет за нами. Бежит маленький. Похоже, котенок подумал, что мы собираемся его бросить, и поэтому решил залезть прямо в Катину сумку, чтобы его не забыли забрать с собой. А теперь точно никуда не денетесь. Все, я в Чтобы не сумке. забыли про него. Не забудьте меня только, я вам напоминаю. Все, я типа спрятался в сумке и все. Да, она не заметит, принесет мне домой. Заберите меня, не уходите. Ну, как бы ты понимаешь, что мы уходим, вы начинает мявкать. Да не бойся, заберем мы тебя, заберем. Просто оставить его в этом лесу и уехать мы уже физически не могли. Поэтому нам пришлось забрать этого нежданного господина домой и думать, что с ним делать дальше. Скажу вам по чесноку, у этого котенка огромная удача. Ведь позже произошел такой поворот событий, которого мы никак не ожидали. Дома нас встречал на тот момент еще никому неизвестный 5-месячный котенок, которого теперь зовут Мишка и которого обожают миллионы. На то время мы привезли его домой буквально день назад, и буквально недели 2, как мы его подобрали. Мишка немного побаивался незнакомца, но вот зато котенок чувствовал себя очень даже уверенно. Мы покормили гостя сытным кошачьим кормом из натуральных продуктов, который сделали сами по рецепту одной нашей знакомой. Но потом мы заметили, что принесли из леса не только котенка. В шерсти зверька мы обнаружили клеща. Затем стали полностью осматривать нашего гостя и через некоторое время обнаружили еще одного пассажира. И даже это еще не все. Спустя несколько минут Катя обнаружила третьего клеща уже на себе. Неудивительно, ведь большую часть времени они провели вместе. К счастью, ни один из 3 пассажиров не успел ни в кого впиться. На всякий случай всю свою одежду мы закинули в стиральную машинку и поставили самую максимальную температуру воды.
Боюсь представить, что было бы с котенком, если бы он остался в лесу с этими смертельно опасными вредителями. Котенка нужно где-то передержать, пока мы будем искать ему семью. Поскольку Мишка на тот момент тяжело болел, мы побоялись оставлять котенка у нас. Поэтому пришлось везти его туда, откуда мы день назад забрали Мишку, в ту самую квартиру, которую вы уже хорошо знаете по историям с другими бездомышами. Приехав туда, первым делом, как обычно, мы несколько раз помыли его специальным шампунем от блох и клещей. Как ни странно, но у этого парня блох практически не было. Клещей, кстати, тоже больше не обнаружили. Такой злой. Злой? Поскольку в мае ночи бывают достаточно прохладными, мы набрали несколько бутылок горячей воды и подложили их под плед, на котором будет спать этот милый пушистик. Получилась очень теплая лежанка, которая будет греть нашего усатика до самого утра. Он так мило лежал в ней, что мне и самому захотелось превратиться в котенка и там поспать. А также мы поставили ему на ночь свежую воду и оставили немного еды. Похоже, здесь ему нравится намного больше, чем в том страшном мокром лесу. Катя осталась ночевать с котенком, а мне пришлось возвращаться домой, ведь нужно давать лекарства Мишке и кормить наших домашних животных. Рано утром я вернулся обратно, нужно было красиво пофоткать котенка, чтобы дать объявление в интернет. Как обычно, я снимал этого малыша на видео, ведь в случае, если с объявлением не прокатит, мне придется делать видео на канал и предлагать уже зрителям забрать этого паренька. На тот момент наш канал был еще совсем маленький, и поэтому я сильно волновался. Вдруг оба эти варианта не сработают, и что мы тогда будем делать? Вот только я и подумать не мог, что этого всего не понадобится, ведь этот незапланированный челлендж мы выполним меньше, чем за 24 часа. Катя уехала по своим делам, а мы остались с котенком вдвоем. Мы весело проводили время, долго играли, кушали, спали и даже вместе посмотрели несколько фильмов. Котенок был безумно ласковый, все время просился на руки, терся об меня и мурлыкал так громко, что даже трещало стекло в окне у соседей в доме напротив. Я закинул в интернет несколько объявлений с жирным заголовком «Котенок в добрые руки», и мы стали ждать звонка от какого-нибудь хорошего человека. Но вместо него позвонила Катя. Сказала, что скоро приедет и чтобы мы постепенно собирались. Дело в том, что Катя созвонилась со своей подругой и рассказала ей всю нашу историю. Ксюша, так зовут Катину подругу, предложила свою помощь и попросила привести котенка к ней на передержку, пока мы будем заниматься поиском хозяина. Это действительно гораздо удобнее, ведь квартира, в которой мы держали котенка, находится в другом конце города, и ездить туда через весь город, да еще и с пересадками, очень и очень долго. А Ксюша с мужем и дочерью снимают квартиру около нас, буквально через несколько домов, и к ним ходить будет намного удобнее. Они с удовольствием согласились присмотреть за этим парнем, но есть одно большое, усатое и черное «но». С ними живет взрослый кот, которому это явно может не понравиться. Ведь коты не очень-то и любят, когда на их территорию ступают лапы других котов. Тем не менее, попробовать стоило. Будем надеяться, что все обойдется без кошачьей войны. Когда Катя вернулась, мы собрали все его вещи, отправили нашего главного героя в переноску и повезли обратно на наш район. По прибытию котенка встретили как своего члена семьи. Даже приготовили ему отдельный лоток и личное место, где он будет временно спать. А вот тот самый черный кот, и его зовут Найт. На вид он кажется очень строгим, но на самом деле он безумно добрый и ласковый. Ребята познакомились, и вроде пока все проходит достаточно мирно. Ну что ж, это хорошо. Одной проблемкой меньше. Наш лесной товарищ, оказывается, не очень-то и скромный. В новом месте обитания его не пугал даже четырехлапый хозяин территории. Наш парень не обращал на него внимания и разгуливал по квартире так, будто держит весь этот район. Он без разрешения сметал корм из тарелки Найта, прямо у него на глазах, а тот не особо был и против.
Мы сели пить чай, разговорились и не заметили, как котенок куда-то исчез. Затем мы нашли его в детской комнате. Лиза сделала ему домик из подручных материалов, поселила в этот домик несколько плюшевых игрушек и положила спать рядом с собой. Обратите внимание, как она накрыла домик, тем самым поделилась с котенком своим одеялом. Мы недолго побыли в гостях и пошли домой продолжать искать этому котенку постоянное место жительства. Уже дома я закинул несколько объявлений в интернет и потихоньку начал писать сценарий для видео, чтобы найти ему семью через видеоролик на этом канале. Через несколько дней позвонила Ксюша и сказала, чтобы мы удаляли все объявления. Ну здорово, дружище. Привет. Ты помнишь меня? Это было очень неожиданно для нас, но они всей семьей пришли к общему мнению, что этот милаха должен остаться у них. Буквально за считанные часы котенок максимально влился в их дружную семью и стал любимчиком, с которым никто уже не хочет расставаться. Котенка назвали Юкки. Вы только посмотрите, в какого красавчика он превратился спустя почти целый год. Вам, наверное, интересно, ладят ли между собой коты? Я был очень удивлен, но два кота настолько хорошо поладили, что сразу стали лучшими друзьями. По словам Ксюши, с появлением в их доме этого котенка даже Найт стал более игривым и веселым. Прям как когда-то наша Дуня с появлением Сони. Они проводят время в полном отрыве, весь день вместе играют и носятся по квартире как два истребителя. Потом вместе кушают и даже вместе спят. А по вечерам наш красавчик Юки помогает Лизе делать уроки. Счастливчик попал в хорошую семью к очень добрым людям, для которых животное – это не игрушка, а часть семьи. И теперь это навсегда его дом. Ну что ты, братан? Счастливчик ты наш. Если вы досмотрели до этого момента и вам понравилось это видео, то обязательно переходите на наш канал. Там вы найдете много похожих историй, которых вы, возможно, еще не видели. Будьте счастливы и никогда не выбрасывайте своих домашних животных. Что бы ни случилось.